После берега. Дело да. Назад. Вот это регулируется под глаза. Заглядывай. Конечно. Маленький существа. Может немножко другое зрение быть. Вот, внутри прям видно пищевод у нее, клешни такие вот страшные. Да, страшно. Чем-то перемалывают там. Что я ее наблюдаю? Нет, конечно, там несколько нервных клеток. Откуда она может что-то знать. Вот это вот клешня. Ага. Вот такая вот согнутая. Ага.